И пусть ради жизни на земле творят наши дети. И пусть ради жизни на земле творят учителя, творят руководители, воспитывают таких прекрасных детей наши любимые, дорогие, драгоценные родители. Мир вашему дому, дорогие участники. И спасибо вам, что мы все эти дни были вместе. Посвящался героям нашей необъятной Родине. Давайте почтим память наших дедов и прадедов, бабушек и дедушек.